Всем доброго здравия, уважаемые собаководы! Перед каждым Новым годом записываю это видео в Инстаграм, на Ютуб, куда-то еще. Не берите с собой собак на фейерверки, когда вы идете на центральную площадь. А если берете с собой собак, то строго на поводке. Собаки часто этого пугаются. И 1 января полупохмельные лица, даже не полупохмельные, а самые что ни на есть салатоморды, начинают публиковать объявления о том, что наша собака пропала, пожалуйста, помогите ее найти. Собаку-то жалко, а вот дегенератов, которые собак теряют, не жалко, потому что надо думать головой, а не жопой, прежде чем брать с собой собаку на подобное празднество. Собака больших звуков, громких, ярких, будет опасаться, бояться и убегать. Всем добра и будьте здравы!